Привет, мои дорогие! Давайте посмотрим с вами, что уже стучит чуть ли не ногой в вашу дверь в самое ближайшее. Кто или что, зачем. Так, ну, девчонки, как интересно. Смотрите, здесь какой-то в обороне прямо мужчина, или вы от него закрываетесь прям потому, что есть какой-то опыт общения. Мужчина харизматичный, обаятельный. Здесь, возможно, этот мужчина хотел бы или написать вам, или позвонить, или поменять историю ваших отношений, выйти на какой-то новый уровень. Допустим, если ничего не происходило, он молчал, не проявлялся, ничего не делает, то сейчас у мужчины загорелось желание что-то как-то вот быстренько поменять в отношениях. Также еще поездка какая-то намечается, или к вам кто-то с дороги приедет, или будет прямо какой-то стремительный прорыв. Здесь будет очень приятная встреча. Причем страсти будут кипеть просто невероятные. Не могу сказать, что это новый мужчина, потому что, смотрите, здесь как ситуация может разворачиваться. Или вы сейчас стоите вот так вот, прям на страже своих интересов, да никого я не жду, никто мне не нужен, я уже все это видела, все это знаю. Здесь по интернету может переписка какая-то у вас начаться с мужчиной, вообще абсолютно новое знакомство. Или же вылезет какой-то вот из укрытия мужчина и захочет вам что-то написать, дать какую-то весточку. Также здесь в поездке, в дороге у вас может состояться знакомство или какая-то встреча. Но причем это будет очень эмоциональная такая встреча, накаленные такие отношения, взаимное желание. Что еще? Смотрите, девочки, здесь еще какой-то человек из прошлого. Ранее он от вас ушел. Может быть, это одна история нам показывает, потому что здесь выходит человек из прошлого, с которым были отношения, с которым было, может быть, приятное общение, там что-то вас связывало. Но этот человек ушел, потому что он стал на выбор. Здесь еще может быть такая ситуация, что вы встретитесь с каким-то человеком из прошлого, но, как говорится, не рассчитывайте здесь на какие-то большие перемены, человек все равно уйдет, и вам придется принимать какое-то решение. Вы будете разочарованы, вы, может быть, порадуетесь этой встрече, но человек как пришел, так